Знімай, підійди сюди. Все, знімай, ближче до центру, щоб було видно. Все, граємо. ми розвели. справ. Можна Маші не Я б її не, не заважав зараз. Граємо Маша, не плачу. Не... Не... Ты что же граешь сразу? Ты же можешь голос забывать. Прикинь, оператор забей его. Один человек пока что. Ничего, он и потом появится. Это просто видно, только увидели, что тут. Дай пас, дай пас, Маш. Пять, да? Пять уже шесть. Нет, три человека пока. Ну вот буду бить, бить, раскручиваться, поджигать. И криди, натримашу, ну картинка не гуляла. так буду краще леди. Хоть один гол забий, да, ну хоть один забий. <реш> так вот, ты маши уже пробивал без меня. А что это? Подумать сама. Uh -huh. А, это наши еще. А, это будет наши еще ага. вот это защищенные ворота. Сергей! Я в Росклане. Из-за чего? Ну потому что я муха письма Сергея. Ну я обновлю, а удар вышел. Там уже кремень написано. Они еще больше заговоренные, получается, стали. Уже 19 человек. Поправил, Сеня. Дальний не получается. Сколько ты? 19. О, бачишь, растет. Mm -hmm. Классно, за колибше какие-нибудь. Хочешь mm ты -hmm. сказать? 25 уже. О, бачиш, уже мы на пів шляху до обеты. Экватор прошел. Играем. Один хотя бы! Да! да. Один! один. Я сняла. Ну все, Партину. Ладно, все Молодец, Ну, молодец, забыл. Пора заканчиваться. Дали им гол забить. Маша, как можно было себе ворота гол забить? Це автогол називається, Він же не попав в ворота, а ти сама себе забив. Маша вирішила пожалеть їх, видимо. Це називається гол престижу. Ой, да. Подожди, подожди, что тут почитать. его Сергей! Тут написано вот что. Вот что. А, Россия? Да. Я не знаю, каких, как можно. А, знаю. Заблокировать крестача на своем канале. Да, можно. Вылучить можно. Ой, дивись, я удалил ее комментарий. Если просто нажимаешь на нее и удаляешь, понял? Да, хорошо. Ты кацапы дивлясь. Как это? Пас, хочешь забыть, Пиши, оператор забыл, первый раз в истории. Не Тридцать пять уже аж человек. два голы мы выиграли тридцать восемь два семь я снимаю как это выходит Позер. Вс надо. ЦТ кажется, теперь дерев пропады. 31 было 38. Давайте уже заканчивать это. Давайте уже заканчивать. Дальний удар. Игол. Никакой не гол. Ура! Притил сбытый, не идут дальние удары сегодня, 45! Ого, класс. Ничего не пишут? Комментарии. Не, не пишут. Напишите комментарий в трансляции. Так. Видно? Напишите комментарий зараз сюди в трансляцию, что вы думаете про це все. Двадцять один уже чоловік аж.

Было 52, теперь 49. пузиком. Да, да. Можешь заснять. Местные жители. Крымечка. Дэйн. Дэйн. А вот. Все понятно. Давай.

39. Больше всего это 52 было. Дает. Так, идем. Гравец команды первого замазка дает интервью. Вставай перед камерой. Запитай у него питание. три питания Женя Давай, запытай. Это красный фон, я понимаю. Ну, угу. запытай, что с ним. Ну, сложно тебе было один гол забить. Да. А О, второй? Ну, один гол нет. Три а? забил, в принципе, нет, потому что я сидел. Сильнее... фон, я фон термал. Обвел, а да и все. Но... Значит, нормально? В да, Нормально. Чего на фоне, там? В основном, да. да. В основном, да не Хорошо, другое Вы... Питание. Дима, задаваем тебе. Про футбол, Вы... про матч. Ой. Маша, задавай. ему пусть, пусть зрители скажут. Пусть Дай зр... зрители пишут. Давай. Ну что типа зрители ты, пишут? Ты задай ему, Маша. Что зрители пытай. пишут? Может, все 43 человека напишут вопросы? Да. Ну так. Ну, задавай, а, короче, а как ваша команда э, не отбивала по чуть-чуть? Да, почему вы не отбивали? Потому что Сергей сильный, и нам не было смысла него отобрать, даже если бы я бы его просто мяч не отобрать не смог. Так почему тогда мы выбрали? Потому что у вас Сергей. Все понятно. Логично. Продолжение ну, вот. а завершается, пресс-конференция закончилась. Тогда Дня -дня -дня. Все, до новых встреч на этом канале. Кирчик Сергей. Берем речи.